Представьтесь, пожалуйста. Я работник при Дунайской Нивы. Как вас зовут? Меня зовут Федор Петрович. Расскажите, пожалуйста, в двух словах, чем занимается ваше предприятие. Наше предприятие занимается производством сельскохозяйственной продукции и рыборазведением. Данный ангар нужен для хранения кормов, которые, часть кормов, с которых идет на выращивание рыбы, часть на реализацию другим организациям. Ангар был приобретен в 2015 году. Ангар был уже в эксплуатации. Мы ее выбрали участок, построили его. Материал ангара в хорошем состоянии. Скажите, пожалуйста, насколько вы довольны работой нашей организации? Ну, во-первых, мы организации очень довольны, люди порядочные. В процессе переговоров о приобретении никаких дополнительных требований, замечаний от фирмы, производящей эти ангары, не было. Мы это весь металлоконструкцию перевезли транспортом, сложили, наняли строителей и его смонтировали. Так как Ангар был собран столично, при сборке никаких трудностей у вас не возникло. Нет, не было. Все, было, все комплектующие были на месте. Все, все пошло по плану. Дайте, пожалуйста, совет нашим будущим клиентам, которые думают, покупать или не покупать ангар у, нашей, у нашего предприятия. Я думаю, совет один. Люди порядочные, ангары надо покупать. Они нужны для производства. Спасибо большое, Федор Петрович. Пожалуйста.